Сегодня я вам расскажу о кашле. Народное средство от сухого кашля. Нарезать очень тонкими ломтиками 6 или 8 штук редьки. Посыпать каждый ломтик обильно сахаром. Через полдня примерно появится сок. Доза 1 столовая ложка каждый час. Знахари утверждают, что описанное средство излечивает самый тяжелый кашель сравнительно в короткий период времени. Редька черная. Еще есть один хороший очень даже способ. Кипяченый сок репы с сахаром или медом. Лучше с медом. Также очень полезен при врачевании боли в груди от простуды и кашля. Есть еще один очень хороший способ. Изрезать на мелкие кусочки и вскипятить 10 луковиц и 1 головку чеснока в непастеризованном молоке до тех пор, пока лук и чеснок не станут мягкими. Прибавить немного сока будры. Это дерево иначе называют плющик или собачья мята. Добавить меда. Доза по 1 столовой ложке в час в течение всего дня. Есть еще один способ. Гоголь-моголь. Яичные желтки, взбитые с сахаром и ромом. Также сильно помогает от кашля, если его есть натощак. Еще один способ. Смешать сок редьки и моркови с молоком или медовым напитком. 2 желтка свежих яиц, 1 чайная ложка пшеничной муки и 2 чайные ложки чистого меда. Принимать внутрь по 1 чайной ложке много раз в день.